Первый объект, который осмотрел Максим Решетников – визитная карточка города Гагры Колоннада. Начальник управления капитального строительства Абхазии Тимур Агарба рассказал о проделанной работе. Замглавы администрации Гагрского района Адам Мурцишба отметил, что ремонтные работы на набережной протяженностью 830 метров будут продолжены. Максим Решетников дал положительную оценку проведенным работам. Затем делегация посетила электроподстанцию Гагра-1. Здесь произведена замена технологического оборудования. Мероприятие реализовывалось в рамках инвестиционной программы содействия социально-экономическому развитию Абхазии на 2015-2017 и 2017-2019 годы. Стоимость объекта, согласно акту ввода, почти 168 миллионов рублей. Начальник УКС Тимур Агарба сообщил о том, что после замены оборудования мощность подстанции увеличилась с 20 до 50 мегаватт. Запитано порядка 4500 абонентов в центральной части Гагры и близлежащих сел. Также Решетников и Озган осмотрели канализационное очистное сооружение. Общая стоимость проекта – 800 миллионов рублей. Работы были начаты в рамках инвестиционной программы на 2017-2019 годы. Станция будет обслуживать Гагру и Пицунду. Но мы делаем его все равно на два этапа. И первый этап, когда будет завершен, они будут работать. То есть система собрана так. Канализационные станции, коллектор и реализация первого этапа строительства очистных сооружений. Все, в первом этапе у нас будет механическая очистка и электролизная, то есть обеззараживание сточных вод. И во втором этапе предполагается биологическая очистка и уже выпуск технически чистой воды в море. Сейчас мы получили аванс буквально на прошлой неделе на закуп оборудования механической очистки. Были некоторые сбои там с поставщиками, в том числе с теми, которые ушли с российского рынка. Сейчас уже есть понимание, где это все будет подрядчик приобретать. Авансы спущены. Вот сейчас уже трогаемся, как говорится. У нас первый этап у нас, по-моему, 800 миллионов, да? Вообще 830 миллионов по пересчету, но с учетом ранее выполненных работ. Там на 200, по-моему. Да, у нас 630 миллионов будет стоимость по завершению первого этапа. Максим Решетников считает объекты водоснабжения и водоотведения ключевым вопросом для курортных городов. Часть работ выполнена в предыдущие годы. Полностью они будут завершены в 2024 году. Механическая очистка воды и обеззараживание существенно повлияют на обстановку в Пицунде и Гагре, сказал Максим Решетников. Следующим объектом, который посетил глава Минэкономразвития России, была Новоафонская школа, восстановленная за счет средств российской финансовой помощи. Площадь школы больше 5000 квадратных метров. На восстановление учреждения было потрачено около 195 миллионов рублей. Решетников назвал проект очень экономичным с точки зрения соотношения цены и результата. Первый раз здесь, честно, очень потрясен и красотами, и атмосферой, и командой, которая здесь работает. Ну и, конечно, за последние 13 лет проделан огромный объем работы. 500 объектов социальной сферы, инженерной инфраструктуры восстановлено при поддержке Российской Федерации, при поддержке федерального бюджета. Посмотрели, социальный объект, конечно, прекрасный объект, прекрасная школа с любовью восстановлена. Кстати, очень экономные, я бы сказал так, проекты с точки зрения соотношения цена и результатов. Ну и главное, конечно, что 8 лет прошло, но в общем можно было сказать, что вчера закончили ремонт, да, и в это бы верилось. По словам Решетникова, Абхазия и Россия выходят на следующий этап развития отношений. На прошлой неделе было подписано межправительственное соглашение, а это уже комплексный подход, считает глава Минэкономразвития России. Сейчас мы идем на следующий этап развития, скажем так, да, на следующий этап построения. Во-первых, мы подписали по поручению руководителей стран межправсоглашения на прошлой неделе. Такая новая страница. Мы уже не путем решения отдельных вопросов, да, идем комплексно. У нас есть программа, в программе определены основные показатели, которых надо добиться республики, соответственно, объемы поддержки, новые формы поддержки, в том числе уже и поддержка экономики. То есть мы переходим от этапа такого восстановления, да, к этапу уже развития, опережающего развития. Ну и, конечно, сегодня мы особое внимание уделили объектам инфраструктуры, вопросы энергоснабжения, проблема номер 1 в республике. Двигаемся, решаем. Первый этап у нас, в общем, решения есть, определены. Самым главным вопросом повестки дня – это, безусловно, начало реализации того соглашения, которое мы подписали на прошлой неделе. И здесь ключевыми вопросами, конечно, являются повышение уровня заработной платы работников бюджетной сферы, это меры господдержки субъектов экономики и, безусловно, это модернизация инфраструктуры инженерной и, в первую очередь, энергетика, как отметил Максим Геннадьевич. В рамках поездки Решетников также
также посетил международный аэропорт Сухум имени Владислава Ардзенба. Глава авиационного бизнеса «Сибирские аэропорты» Алексей Васильченко рассказал министру о важности реализации проекта. По его словам, открытие аэропорта даст импульс социально-экономическому развитию Абхазии. Вот, собственно говоря, схема первого этапа реализации проекта. Синим выделены те объекты, которые предлагается включить в первый этап. Это 2,4 километра взлетно-посадочной полосы, расчетный тип воздушных судов «Сухой Суперджет». Вот, соответственно, аналогичные типы. Вот, одну рулежную дорожку вы по ней сейчас свернули. И вот перрон, где мы с вами находимся. Перрон в рабочем состоянии, он позволяет разместить 5 воздушных судов. Мы с вами находимся перед старым зданием аэровокзала. Его планируется капитально отремонтировать, использовать как ВИП и ЗОЛТ, да, для, сказать, для официальных лиц делегаций. И это у нас все вот в пределах бюджета, вот все первоочередные, это мы все там забюджетировали. Да. То есть вот, собственно говоря, вот тот минимальный объем, сказать, работ, который планируется сделать в рамках первого этапа. Считаем, что если взяться за это дело, то в 2024 году можно закончить эту работу, запустить эксплуатацию. Также Михаил Решетников посетил Абхазский государственный драматический театр имени Самсона Чанба. Этот объект культуры тоже был восстановлен в рамках инвестпрограммы. Гостю рассказали об истории здания и о том, как восстанавливали объект. Министр дал положительную оценку проделанной работе. Сима Аргун, Фатима Гергия, Раму Камки, Камила Джопуа, Абхазское телевидение.